Всем привет! Сегодня обзор и проба датчика переполнения утечки воды. Я его слегка модернизировал и вот сейчас хочу использовать как датчик переполнения. Сейчас просто покажу, вот я что с ним сделал. Удлинил шнур, но это у меня временно. Шнур 5 метров я удлинил, мне было надо. Кабель двужильный идет, просто взял тоненький, это он в оболочке. Мне потому что через потолок проводить к емкости. Здесь была такая вот планочка, я ее просто и отпаял. И вот на другой стороне, вот от фумигатора просто был, но можно использовать или сделать самому и простую вилку. Здесь припаял проводочки. Это сразу сделал насквозь, крепеж будут у меня, как в данном случае, на край бочки. И сейчас посмотрим, вот это будет, как он будет все работать. Ну вот если вот так образно, вода будет наполняться в бочку. Ну я сейчас все покажу, и как вот это будет работать. Здесь на датчике включения, выключения есть. Автономный, работает от батареечки 9 вольт. Полный обзор есть на канале. Вот как вода будет в бочку наполняться, но я сейчас все покажу. Допустим, вот доходит, вот сейчас включим, вот он во включенном состоянии. Датчик пищит, но он сейчас громче и громче будет. Я не буду долго. Сейчас я провод пойду проложу. Вот у меня специально, как здесь показывал, временно было. Сейчас раскручу, через отверстие протяну кабель и закреплю на емкость. И посмотрим, как вот это будет все на практике работать. Вот я вилку закрепил на край бочки. И там жена вот качает. Видно, водичка вот бежит. Сейчас замкнет контакт, и услышим ли мы здесь или нет. Он через, конечно, утепленную. О! Пищит. Крыша, конечно, утепленная. Жена вот выключила и насос, и датчик. Вот так это выглядит все снизу, в предбаннике. Датчик просто на полке сейчас пока у меня. И вилка-насос качается. Я немножко водички там послил вниз в бак. Сейчас вот когда он опять выключим. В принципе, все удобно. Можно также использовать и на улице, где большие емкости, услышать можно. Перелив, как говорится, переливом тоже давно сделан, но такой датчик тоже не помешает. Вот. Выключает. Ну, на этом до свидания. Все интересное впереди.